Лардешек. Птички к нам идут. Кто-то из них птенчик, что ли, с родителями, не пойму. Вот этот желторотый, а этот нет. Иди сюда, иди, маленький. Иди, маленький. Один там, другой тут. Шумные какие они. Эти птички. Дасюш, кто идет? Кто идет, Дасюш? Кто идет? Кто идет? Нет никого, Дасюш. Сейчас посидим, пойдем потом. Ну, начинается. Лардеша. Ну, пойдем.